Так, ну что, теперь, значит, съем пятый. Здесь у нас есть гайка, здесь стопор и есть вот эта муфта. Очень многие ломают эту муфту. Эта муфта, вообще вот эта пятая передача на дизельную коробку, на дизельную, бензинку подешевле, на дизельную, очень дорогая. Поэтому здесь надо быть максимально аккуратно, максимально внимательно и не спешить. Если что-то не получается, отложи, попробуй завтра. Подумай, посмотри что-то. Вот, значит, эта гайка законтрагаяна. Сейчас я ее расконтрю. Оп. Есть. Теперь, чтобы ее открутить, нужно вставить вот сюда что-то. Ну вот, например, у меня есть такой вот болт. Не такой. В принципе, можно использовать даже эту. Сейчас попробуем. Или болт, или ту штучку. Но она зажата очень хорошо. То есть нам надо сюда, значит, мы ее должны ставить сюда. Вот, или болтяру. Ну, посмотрим сейчас. Нужен большой рычаг. И коробку нужно положить. Так, потекла юшка. Вот, видишь, как я говорил, масло с нее натекло. То есть нужен очень хороший рычаг и зажать, просто чтобы они уперлись. Возможно, придется коробку положить на землю. Не получилось. Ну, то есть здесь надо упереться конкретно, блин. Выскакивает. Давай возьмем что-нибудь другое. Блин. Зараза. Сейчас найду что-нибудь поменьше надо. Этот болт для моментов, когда подшипник вообще развалился в хлам. И тогда уже там... О, маленький. Давай. Куда ты там? О! Есть. Значит, принцип разбора коробки такой. Всегда. Снял, так положил. Вот. Снял вот так, так положил. Передачу снял, так же положил. Ну, со временем это уже на автомате. Но пока не в курсах там. Так, все. Здесь теперь стопор. Болтик на 10. Стопор, чтобы никуда не улетел. Тряпку.
Есть. Вот, пожалуйста. Так, подожди, еще не вышел. Стопор есть. Положил. Все в пятой. Здесь вот сразу можно достать вот эту штучку, которая сухари держит. Вот она. Чтобы она тоже никуда не потерялась, не расплавилась там. Так, болт на 10 и снимаем вилку вместе с муфтой. Так, очень надо быть внимательным, чтобы сухари никуда не улетели. Мы сейчас снимем вот так вот муфту. Оп, пожалуйста. То есть вот как снял, смотри, так и ложу. Болтик. Все. Сухари не улетят, там еще есть держатель сухаря. Сейчас наша задача снять вот эту муфту, не сломать. И эту шестеренку тоже. Значит, чтобы снять муфту, нужно использовать съемник. Самое круто использовать съемник, ну точнее не самое круто, можно купить съемник какой-нибудь, можно сделать самому. Я лично сделал сам, у меня есть видос, если кому надо, есть видос, как я сделал. Это я сделал из тормозного диска. Как он работает? Из ступицы с транзита, Ford Transit, ступица. То есть все очень просто. Вот так вот раз и все. Но здесь эту шестеренку нужно хорошо нагреть, но не перегреть, потому что пятая передача вращается на игольчатом подшипнике, и чтобы этот игольчатый подшипник не расплавился. То сейчас я подготовлюсь, все настроюсь и потом буду греть. Значит, что мне надо? Мне надо сюда 24. Окей. То есть вот как это выглядит. Это был кусок просто такого металла. Можно взять любой металл. И вот так вот. Сюда надо. Здесь есть резьба внутри. Сюда я закручиваю болт. Не, можно не закручивать пока. Да, можно не закручивать. Значит, вот так вот раз. Важно, чтобы все было ровно. Вот так вот. Ровненько? Нет, не ровно. Значит, этот приоткрутить. Вот, сейчас ровно. И все, и можно душить. В принципе, слушай, я не буду его снимать. Все, давай греть. И сюда с воротком. Вот так вот. Раз, и она пойдет. Не, лучше я ее сниму все-таки. То ключ нагреется, будет горячий. Все, погнали. Ну, как я говорю, надо, главное, не перегреть.
Ну, то есть надо нагреть хорошо, достаточно, но не перегреть, чтобы не расплавился подшипник. Ну вот когда масло сейчас начнет закипать, задымиться, вот смотри, оно уже, это еще мало. О, масло начинает загораться. Ну давай, окей, попробуем. Смотри, масло горит. Гори, гори, ясно. Тут очень надо не спешить. Оно, так знаешь, оно уходит, оно получается... Блин, забыл болт тут. Оно получается так срывается. Прям аж чувствуешь так. Тын! Звук такой. Давай, удачи. Напрягли. О. Давай. Оп. Вот это было круто. О, трык-трык-трык. Ничего не сломалось. Оп. Ну как-то тяжеловато идет. Зараза. Давай-ка отпустим и еще погреем. О, пошла. О. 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 Опа. О, идет, блин. Тяжело. Нормально. Все нормально. Ну, блин, тяжело, слушай, сразу, чтобы не сломать. А, вот так вот надо. О! Просто надо рычаг сделать. О, пошла. Так, когда-то у нас там что-то упрется. Ну, могу сказать, что точно ее не снимали. Обычно раз другой снимешь, она уже идет легко. Так, что-то уперлось. Все, сейчас я поменяю. Подожди, еще рановато. О, можно дальше закрутить болты. Давай еще подушим.
О, пошла. Может быть, немножко криво стояла. Все, сейчас идет лучше. Все, очень легко пошла. Опа. Блин, вывалилось что-то. А где сухари? А, упал сухарь. Вот. Секундочку. Давай-ка. Так, это держатель сухаря. Значит, сухарик как стоит. Стоп, горячий. Вот так вот кверху. Вот. Вот так вот. То есть вот это вверх. И давай их сразу все соберем, чтобы мы их не потеряли. Есть. Ну, вполне вероятно, что, может быть, пружинка нагрелась и потеряла свои пружинные свойства. Окей, мы что-нибудь придумаем. Блин, горячий. Все, вот это шестеренка, муфта точнее. Ай, блин, кусается. Ништяк вообще. Это была ошибочка. Но все в порядке, все целое. Так, еще раз. Она стояла вот так вот. Блин, пусть остынет. Так, значит, она стояла вот так вот. Значит, эту я беру и ложу ее вот так вот. Оп, все. Значит, здесь что у нас есть? Здесь у нас есть синхрон. Тоже горячий, зараза. Синхрон. И шестерня целиком. Видишь, как раз. Плюс, очень важный момент. Здесь есть подшипник, который не расплавился. И колечко. Важно. Вот. Вот эта конструкция. Все я ложу сюда. И теперь это сверху. Все. Теперь эта шестеренка. Эту шестеренку я тоже нагрею, но я ее буду поднимать вместе вот с этой штукой. То есть сейчас я откручу вот эти все болты. Смотри, значит, еще момент такой. Опа. Опа, смотри, овал болтается, видишь? То есть вот, это может быть как люфт подшипника, но в конкретном случае у нас вал болтается, видно, с подшипником. Соответственно, типа надо поменять эту планку. Но ее можно не менять. Зачем? Надо будет тюкнуть молотком вот сюда, когда мы ее снимем. Тюкнуть молотком, чтобы она этот подшипник прижала и чтобы он не болтался. Все. Не надо ничего менять.
Теперь грею шестеренку. И вот таким вот образом, двумя монтировками, вот так вот, я ее сниму. Вот так вот. О, что-то пошло вверх. А что там вверх? А, ну подшипник пошел, окей. Все, давай. Ну, где грань, я вам не скажу, честно. Бывало и синели немножко. Ну вот все, хорош. Горячая, да. О, пошла, смотри. Вот сейчас куда-то улетит, блин. Вот так. Оп, yes! Yeah! И ее тоже ложу вот так. Все. Эту штуку, смотри, как я говорил, вот видишь, вот она здесь прижимается. А я сейчас сразу покажу, ё-моё. Очень просто. Берешь и вот так вот. Раз, два, три, 4, 5, 6. И эту. Раз, два, 3, 4, 5. Все, порядок. Ноль проблем. Все. Все, она загнулась, она придет подшипник как надо, видишь? Давай еще. Можно типа там наварить. А что варить? Он загнул ее. Еще на 200 тысяч хватит. Все, порядок.